Мишка. Ой, Алена, ты сильная, Алена, смотри. О, а тут смотри. Готово нам. Да, здесь дышать. это- Там матрас лежит. Подожди, может там кто спит, он встал, сейчас здесь ходит. Бля, это что лежит там? Бля, он там укол побежал, блядь, и скрылся, ебать, с ножом. Иди ты, знаешь куда, блин? Я боюсь. А это не матрас, это дверь. Извините. Объясни мне, что это такое. Я не знаю. Не говори, все не знаю. Вроде американцы. Да, частично. Ты знаешь, да? Это Павел Сапоги. Двери. А, ну да, раз он его асмус, да. Пойдем, отсюда. Да хватит там лайк. Мы тебя рано оставляем. Нет. Сейчас рекомендации здесь. Что ты там нашел? Непонятная книжка. А где моя вспышка? А, есть. Выходи. Ты, может, так не это. Блин, там страшно. Что страшно, здесь уже, он, видишь, постелили это. Там еще один выход есть. А что я первый иду? Ну, у тебя фонарь, ты пришел, но у меня нет фонарика. А можно посветить, чтобы слезть? Нет, Спасибо. нельзя. А, здесь просто. Такие пакли эти висят. Блин, Просто. слушайте, ребят, там классно. Блин, Это там... шахта. Это куда дальше еще можно? Там прикольно. А, вот это вот, кстати, это уже. Что там? Это из металла. Что, лезем? Слабенько. Слабенько. О, Алена, ты сильная, Алена, смотри. О, а тут смотри. Готово нам стропа. Прям лавочка такая. Пол, какая-то опасность. Что, лезем туда? Сфоткай. Или нельзя? Я тоже поверю. Да. Да, это бомба, вот эта капсула, Здесь есть еще полноценный. Да, здесь полноценный. Алена, туда. Иду. Сейчас в таком виде тоже есть лавочки. Вот видишь, что На случай атаки. много, да, эвакуируется, да, пережидает, выходит, а там просто все. Там просто покажется. Вот просто деревьев нет, все сожженные, знаешь, все. Колян, Че? ну а вы что хотели? Колян, ты что сделал? Так, мне просто видеть, куда я пойду. Пупсик мой. Ну, вот эти вот пакли, блин, наверху висят. Это вообще жутенько. А вон вытяжка как раз, труба. Вот это.
Ну как, живые, нормально все? Живые. Фу, бля, я так испугался. А там Еще глаза один. у Аленки, видел, глаза есть. У меня Какие глаза У меня видно. трусы, ты видела трусы у меня какие? Ну, хуже, чем ее глаза, трусы. Подо мною крупинки, это песок под ногами, а на небе лишь тучи, как песочные. Далее я сделал свой шаг, вернувшись в город песочный. Знаешь, что точно не решите, точка. За каждый свой грех заплачу еще сполна. Реки полные, ведь не у океана тьма. Да. Если ты человек, то скалы лучше ставить тебе не будут и помехой, пока бьешься кулаками. Парень, ты за время, и не ваш тут расклад, ведь каждый твой друг ближе, чем брат, и пусть проклятие меня съедает, как зараза для друзей. У меня нет. Самое главное в этом месте не срать. Подавал все на блюде, жил как мог, не падая с ног, давай силы мне, слышу, Бог хоть чем-то помог. Я пускай свой круг, должен быть и только ради видеть, что отдать все, свою кровь, я готов сюда капли, а кто любит, что нет, пока буду искать. Я сделал свой шаг, дорогою вот, я сделал свой шаг, вернувшись назад, я сделал свой шаг, дорогою вот, я сделал свой шаг, вернувшись назад. И в моем сердце место будет всегда, а весь тот, ты тишину нужны меня, я не открою ему дверь, не пущу его туда. Так есть там люди, кого зовут, я вокруг вместе, мужик, я очень с собою остался или свой не терял. Я устал, что я покидаюсь, не теряя ничего, не с собой остаться, это важнее намного. И где слепо на ощупь я иду по дороге, пусть глаза и не видят, но пусть знаю, точно все как будто во сне. Город песочный, и вода из тумана, и поверь, что она тут. Да, вон тут кресла стоят, стульчики. Просто больше. Учебная группа 11. Дима, иди сюда. Учебная группа 13. 25. И все. И вытяжка. Если кто хочет в туалет, не стесняйтесь, говорите. Может быть, куда-нибудь следующий человек, туристы, идти, они сразу замедляют. Вот я говорю, сюда заходишь, и веревку тебе дают, даешь. Жутенько. Атакую беспощадно, сижу и зависаю. Открою мир загадок, и в этом мире хаос и беспорядок. Атакую беспощадно, сижу и зависаю. Открывает мир загадок, и в этом мире хаос и беспорядок. Раньше не было такого, я походу постарел. Мучают меня и мутят мне погоду. Сон бесконечно пустой, он пока не вечен. И каждый пятый, шестой, он по-любому злой. Сумасшедшие идеи, нарушают покой. Может, это хорошо? Не дают покоя. Метеориты, что Давайте квест когда-нибудь. Я был в квесте. Ух ты! На квесте были? Чего здесь? Давайте еще сгоняем. Чего здесь? Ты знаешь, что такое? Кто здесь?
Ни хрена тут прикольно. Страшно? Подожди, может там кто спит, а он встал, здесь ходит. Бля, он там угол пробежал, блядь. Иди ты, знаешь куда? Блять. Чё? Там ты еще надеюсь? Ну это же бункер, я же вам говорю. Нет, хочет. Дима, ты Сюда, туда дай лезь. себе фонарь, я пойду. Я пойду. Ой, смотри, а там ухо. Бля, прикольно. А там дверь? Там дверь? Там дальше еще, здесь много. Слушай, ну здесь прям туннель, ебать, нихуя себе. Нормально, да? Охуеть вообще. Вон там. Не видно. Сделай фотку, оно ярче вспышка. Там сверху есть дырка. Я хочу посмотреть дырку. Залазьте сюда, чего вы там мнетесь? Что здесь, что здесь? Мне это не нравится, ладно. Я тоже, пойдем. Так.